Доброго ранку, друзья, слава Иисусу Христу, Господь благий! Господь Царюе. Радиму, что Бог нам дозволяет, быть разом с вами. И в этот ранковый час я хочу, чтобы Бог обильно, обильно благословил всех нас. У меня хороший настрой, я радию, что рядом со мной замечательный сестры, прямо Белямен, это наша дочка Влада, мы ее называем Владуся, ее подруга Вика, и там чуть-чуть с краю наша Владуня, то есть Влада Дольная сейчас, Вика Фортова и Владуня Герасим. Мы радуемся, что мы можем быть вместе, и это счастье, что мы находимся в нашем доме. Вот наши девчата, они, они дружат годами. И первый раз, когда я видел вот нашу Владуню, она была маленькая, маленькая такая, это в лагере была вместе с Викой, они с самого детства дружили вместе, но потом конечно, и наша Влада включилась, и они дружили вместе. Поэтому я очень радуюсь, что мы в это непростое время для Украины, в это время, когда Харьков продолжает бомбить, мы можем находиться вместе, мы можем вместе молиться, вспоминать прошлые годы, радоваться перед Господом, что Бог до определенного места, и можно сказать, до, до сегодняшнего дня был с нами. Он не оставлял нас. При всем, что были разные волнения, разные переживания, Господь благий для нас, и Господь царю. И вот мы непосредственно с Викой разговаривали. Вика сейчас в данный момент не находится в Харькове, она живет во Львове, она более детально расскажет, что она там делает, и я ей говорю, возвращайся сюда, в наш город, и каждого я приглашаю, но каждый, кто хочет возвращаться, он должен иметь веру, что Бог призывает, и, и он хочет находиться здесь, это решение. Но я хотел прочитать место из Писания, мы будем молиться, девчата расскажут о своем детстве юности, хоть они еще юные, молодые, чуть расскажут о себе. И, конечно, мы провозглашаем, что эта война закончится. Мы говорим о том, что оба воскова будет перемога. И я хотел прочитать 35 стих посланий к евреям, 10 глава. Итак, не оставляйте упование вашего, который предстоит великое воздаянием. Во всех отношениях, во всех этапах жизни очень важно, чтобы мы научились не оставлять упование наше когда мы о чем-то молимся, когда мы о чем-то просим, мы планируем, очень важно, чтобы мы научились уповать на Господа. Когда мы говорим о окончании войны, мы уповаем на Господа. Когда мы говорим о том, что будет святковато перемогу, мы уповаем на Господа. Когда мы говорим о том, что мы и весь наш дом будет спасен и будет служить Господу, мы уповаем на Господа. Когда мы провозглашаем в своей жизни исцеление, что ранами Иисуса Христа, мы исцелены, мы уповаем на Господа. Очень важно, я повторяюсь, во всех этапах нашей жизни уповать на Господа. Потому что есть великое воздаяние. Воздаяние от Господа. И мы верим в от Господа. Не только на небесах, но верим, что у Бога есть воздаяние здесь еще. На земле. Девчата, давайте мы вместе закроем наши глаза, и кто с нами, закройте ваши глаза, и мы вместе будем молиться Господу. Добрый Господь, я так благодарен Тебе, что Ты нам позволяешь еще один день славить Тебя с самого утра мы восхваляем Тебя, с самого утра мы говорим, что нет подобного Тебе, Господь. Среди ужасов войны, среди э, разрухи мы вновь и вновь поднимаем наш взор, мы открываем наши уста, и мы громко готовы кричать, что достоин Ты славы, достоин Ты хвалы, достоин поклонения, почтения. То, что я могу быть с моими э, родными, любимыми девочками. Господь, я принимаю это как дар от Тебя, как благословение. И мы вместе согласились в молитве, молимся об Украине, о каждом городе, о каждом селении, о наших воинах мы молимся. И мы вместе в молитве согласия молимся о том, чтобы закончилось это кровопролитие и наступил мир в Украине. Мы это просим, Отец, во имя Господа. Иисуса Христа. Аминь. Я думаю, Влада, что, наверное, с тебя начнем, потому что ты самый близкий для Наши. меня, да, дочечка наша. И в конце я хочу, чтобы Вика э -э завершила вот нашу встречу молитвенную, чтобы она помолилась вот да. Да. Державно, да. если будет возможно, чтобы мы, мы общались державной мовы, то, будь ласка, я дуже прошу, если есть такая возможность, если нет харьковской мовы, будем, скажи, Владуся. Вот, о, о, о твоей дружбе с Викой, как вот она в и, и, и также скажи, как, как, сейчас ты переживаешь, то, что она далеко, здесь и какое тебе пожелание непосредственно для нее? Для Вики? Да. <реш> а, это, что, может, я зараз плакала, что что <реш> Можно и поплакать, если... И... Я, Можно... я уже, уже ближе, чем была. Да. да. Но, но, да. Нашу. Была в Немеччине раньше, мы как-то поддерживали связок, слава Богу. Даже дружба мощнейшая, но что-то стало через километр. А сейчас Вика, наконец, в Украине. Шкода, что не в Харькове, а в Львове. Какое побажание? <реш> Щось сюди переїхала, да не складно догадатись. Але ні, я їй кажу, що важливо знаходитись там, де тобі подобається, там, де ти відчуваєш, що Господь тебе саме направив, щоб ти відчувала там себе потрібною, знайшла там своє служіння, і це може бути і не в Харкові. В іншому місці може бути краще, ніж в Харкові ще набагато краще. Ось Ну це будь ласка, коли, коли так коли кажеш, будь дуже обережна. Обережб то не, не потрібно так казати, що треба в Харкові, щоб було то, да. Харкові це найкраще місто, найкраща церква в Харкові. Найкращі Харкові, люди. Ну так, да, да, ну дуже важливо те, що ти казала в що бути це волі Божої. люди находятся не в Харькове, а в Львове, за пределами Украины, но они находятся в воле Божьей, служат Богу, служат людям, то, то это очень хорошо. Там так и надо служить дальше. Ты скажи, как... Вот как ты вот с Викой познакомилась? Да, познакомилась. Да, я больше помню с б... этой да? Ты помнишь, Вика, да? День рождения Дарьи. День... Да, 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 да. Короче, день рождения Дарьи. Они подумали, что я супер зашуганная я то потому, что я полдня дня была на день рождения, все добре, потом я должна была ночевать у Дарьи, не оставаться. Я начала плакать, потому что Маша и Вика трошки буйные, я была в шоке, думаю, что это за девчонка, да. взагалі таки... Буйные они были, да? Это было очень, когда мы еще маленькие, но мы даже... А сколько лет тогда было? Мені було сім чотири було чотири. Тобі, де і тоді ти влада дзвонила нам ночу, «Папа, заберіть мене. Я тут не хочу бути. Уже. – А потім пройшов час, і ми побачились в таборі. І потім табори на ми ще не ходили до церкви, ми запросили сюди у 2009 році. році. Батьки ще були на церкві, запросили нас в табір. І в таборі ми з тобою познайомились. Ми тоді пізніше покаялись з сестрою. Потім влада в той табір поїхала, теж та покаялась, mm -hmm. і так воно закрутіло завертілося. Mm -hmm. да. Потім я подивилася до мені, вона нормальна. Нормально. Mm -hmm. Потім ми почали вже дружити після табору, служити там саме табор, і коли ми навіть уїхали в Німеччину, як влада сказала, що ми навіть ліпше почали спілкуватися дружити. Mm -hmm. Тоді Дарина не замужня, ну уже замужня, то дівся. Маша, замужняя, Маша Дима, ты. Діма, уж Вика. да, скоро, скоро мы на весіллі Скоро на її вулиці будемо. Бо в неділю 15 вересня у Діми, у Діми. На правах реклами. Да, Вильная у Діми була, да. Очень добрая, хорошее и, Боже, благословительная. Работная, хозяйственная. Да. Хорошо. Влада, а ты вот как? То есть вы с самого детства общались, э... дружили, да? Года? Mm -hmm. Да, где-то у було было... Мы жили в одном доме на салоне Ми познайомились. познакомились. Просто я была в шестеренком подъезде, Влада шостом. У нас познакомились родители, и мы просто дружили на площадке каждый день. Желена, доброго дня. То есть, получается, что-то вы Владу э, пригласили в лагерь? Да. Мы ездили в табір э, рік, два, три. И, ну, мы ж з мисос філкувались, от, і потім будь-які Влада спитала, а де ти воїздити? От. І ми Владу запросили в табір, і Влада поїхала в 2011 році, по-моєму. Я прямо точно помню, кожен табір, то, коли то, ми туїздим, да, нам було по 10 років тоді ми поїхали, от, І тобі Влада та... тогда в нас дітей, да? Да. А какие вот у тебя было впечатления, Вот ты первый раз попала в христианский лагерь. Ну, ты относилась к православной церкви, но в евангельскую церковь, так в христианскую, это первый раз. Это были самые лучшие моменты моего детства. Вот. Мне очень нравилось, очень прониклась, прониклась прославлением. Вот прониклась. Я тогда впервые стала читать Библию. Вот для меня это. Было... То есть за лагерь ты не читала Библию? Я знала, что есть Бог, ага. очень наш молилась, мама меня водила в церковь, но саму такую Библию, я знала, что она есть, но я ее не открывала, не читала, вот. У нас были кружки и был библейский урок, вот. И на нем я открыла для себя Библию, больше открыла Бога для себя. И как-то вот, я не знаю. Я воодушевленная приезжала домой, на эмоциях, столько радости и счастья было слава Богу. Друзья, мы ну, спустя годы после лагеря, вот Влада, она наша невестка, вышла замуж за нашего сына. И в данный момент уже год, правильно, я ничего не перепутал, год, уже чуть-чуть больше года, как она наша невестка, наша дочечка, мы любим ее. Но что я хотел, родные, подчеркнуть, для всех, кто проводит дитячие таборы или планует, дуже важливо, бо Влада вот Бог коснулся ее жизни и еще в детячем таборе Вика также там было правильно я говорю там покаяние да, да. там переживание Бога крещение Духом Святым вы в лагерь были крещены Святым Духом ли как, как у вас я же не помню да, да. в лагере было да, да, да? Но, да то есть вот через лагерей там прикосновение переживание и и вот на сегодняшний день вот как вы видите три подруги здесь и Будучи маленькими, они дружили вместе, молились, пережили Бога, прошли годы, и они вот сейчас продолжают служить Господу и продолжают дружить вместе. Можно за табер Да. как Вы сказали, людям, кто служит в это реально, наверное, самое лучшее, что случилось с моей семьей и с нами, потому что через табер мы все вернулись, и я обожаю рассказывать о Ось і ти, і маші, і папа, і мама всі да, да? ну покаяла спочатку сестра. Вона почала мені щось виказувати. Я чесно нічого не поняла про Бога, коли мені було 10 років. Мене вразили люди, наскільки вони були інші, і це зовсім відрізнялося від дорослих, яких я бачила в побуті. Ну батьки ще не ходили вже не ходили точніше. В церкву тоді там родичі або якісь просто друзі. Це було зовсім інше. І тоді ми просили батьків відправити нас ще раз, ще раз, бо це були інші люди. Я всім розказується свідоцтво. Мені було важливо, коли інше повернулась в Україну. Що табори це реально дитяче. може. У це таке служіння, де ти не одразу бачиш плід. Можливо, хтось розчарується, там хто служить дитячому служінню, а воно типу ніякого плоду не приносить. Але це те, що може там через багато років, от як в житті влади, в нашому житті, і дуже великим благословенням обернутися. Тому це дуже класна тема. Дитячі так що табори. пусть Бог поможе. На ми віримо, що війна закінчиться і ми свободно зможемо проводити дитячі табори. Ми... в этом роде проводили дневные проводили по одному дню для молоді, проводили но дуже тяжко во время поэтому мы говорим за харьковский регион за харьковскую ну, непосредственно область но верю, что это закончится. И многие дети, дети, много деток, много молодые они смогут быть и смогут обратиться к Господу и будут служить. Вика, ну а расскажи, вот во время войны ты уже была за пределами. Да. Ты тогда была в Немечине, да, правильно Слушай, помню? Да, я да еще с І ново ну, зараз ще з війни вернулась в Львові, і там що ти дістати помімо того, що в церкві служиш, ти і в дитячих добрах табори це більше як Та моє таке улюблене заняття з того часу, коли я ще була в Харкові. Це те, що я дуже хотіла робити. Це одна з причин, від чому я вернулась в Україну, чого мені не вистачало за кордоном. Если есть возможность, то я беру отпуск на какие-то такие штуки, потому что например, это очень То есть, находясь за кордоном, ты не могла реализовать себя так, как сюда в Украине, Может, там, да? Может, я не говорю, что ты типа, за кордоном можешь служить, потому что, если человек хочет служить, она скрозь найдет и служение и людей, которые могут служить, ага. но ну, больше по душе мне было... Вся а что? Это конкретно? Это просто все эти штуки. Ага, ага. Ну, умовно, ми брали раніше сидіти діти в автобус, ввозили їх в Харківську область. І, ну, умовно без підтверджень, без е, дозволів, і все в Німеччині так зробити неможливо. Там Треба мати дозвіл на те, що ти займаєшся з дітьми. От. Ну, зараз може трошечки легше, коли українські церкви є, от. але там зовсім інші менталітет і з тим там трошечки важко, ніж тут. Так, да, зрозуміло, понятно, понятно. Добре. Eh, Владоня, є побажання для наших. братьев, сестер, возможно, наши воины смотрят на нас сейчас с разных городов, даже с разных стран мира смотрят вот эту ранковую молитву. Какое у тебя побажание? Так, с разных, да, с Европы, с Америки, да, с разных стран мира смотрят эту ранковую молитву. Так что, Луния, что ты хочешь пожелать? Хочу пожелать им всего самого лучшего. Самого самое А, конкретно, самое лучшее. <реш> да. Ждем, так. Ми їх ждем, любимо, молімо, все. Так. Будьте на своєму місці. Вот да. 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 Якщо вже повертатися, то треба реально мати ну, побудження, знати, що ти дійсно цього хочеш, а не тебе там вмовили, або просто якесь немальотне бажання, чи ти там підався емоціям, це треба реально мати зважене рішення, щоб перемогтися. Доброе, девчата, я хочу, чтобы Бог благословил в дальнейшем, я верю, Вика, что в ближайшее время у тебя тоже свадьба будет, и даже если ну, пригласишь, ну, в принципе, подругу ты пригласишь, Пожалуйста. меня не, мы не обязательно приглашать на свадьбу, но э, мы будем молиться за тебя, будем благословлять, и верим, что Бог даст устройство, и пожелание, чтобы вы вместе продолжали дружить, у вас у всех будут дети, чтобы дети ваши дружили и быть благословением друг для друга. Я хотел сейчас попросить тебя, Вика, так как в данный момент и папа, и мама находятся в Европе, и сестра твоя находится в Европе, возможно, другие друзья, наши братья и сестры находятся не только в Европе, а в разных странах мира. Помолись, пожалуйста, о всех наших родочей, друзей, членов церкви, которые связано с войной, они были вынуждены уехать с Украины, чтобы Бог дал устройство, благословил. Мы, мы были вот с Петром Лобойко вместе с женой, были и были в Европе, буквально недавно вернулись. Была возможность встретиться с разными нашими братьями, сестрами в разных городах и даже в разных странах Европы. И я хочу сказать, что везде не так просто. То есть многие, живя в Украине, думают, а, там я оказался в Европе, там, там все легко. На земле везде свои трудности, свои проблемы. Чтобы Бог дал устройство, благословил, и то, что и Влада сказала, находясь там, чтобы они знали, что они по воле Божией и, и, служили, и были благословены для окружения. Хорошо? Угу. Веди эту молитву. Дякую, Боже, сейчас, Боже, что мы можем тут сбираться, Боже, Тебе, в вместе, Боже, так что ты даруешь. Радісні дні в часи війни, Боже, що ми маємо надію, Боже, що ти бережеш, Боже, даєш нам сили вже третій рік, Боже, Україна тримається, попри все, Боже, дякую за тих, хто береже наш спокій, Боже, тих, хто воює Боже на сході, на півдні, Боже, дякую тобі за людей, які служать, Боже, за церкви, які утворюються. Боже, дякую тобі за церкву нашу, яка була, то є, Боже, за людей в Росії, ні, які за кордоном, Боже, в Європі, Штатах, Боже. Дякую, що ти Боже. Даєш своє розуміння, Боже, даєш своє укріплення, що люди Боже служать, Боже, творять нові церкви, Боже, благослови, щоб всі часи Боже, ми не забували, Хто ми є, Боже, щоб ми благослови. розуміли своє призначення, Боже і виконували його, Боже, щоб ми служили тобі, Боже, якомога менше людей в ці часи уходили благослови. в той світ, Боже, не знаючи тебе, благослови нас, благобути міцними, Боже, і продовжувати це служіння. Боже, благослови тих, хто за кордоном. Ти кому теж важко, Боже, підкріпив, Боже, ті, хто має це побудження в серці, Боже, щоб повернутися тим, кому це не дає спокою, Боже. благослови, щоб це рішення було благословенням, Боже для їх, для їх сімей, Боже, і для служіння, Боже. Нехай це буде в Україні або в іншому місті, Боже. Нехай твоїми прославляються. Дякую тобі, що ти з нами, Боже, бережеш нас. Амінь. Амінь, спасибо. дайте вам руку, Божему всім. Да, наши родные, любимые, друзья. Я хотел подчеркнуть, что у Бога есть великое воздаяние для каждого. Уповая на Господа, потому что мы знаем, что у Бога есть воздаяние для нас. Давайте мы разум поднимем наши руки и скажем славетную молитву. Благодать! Господа нашего, Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, та Святого Духа, Хай буде з нами. А Амінь.